Добрый день, мои дорогие! Добро пожаловать ко мне на кухню. Сегодня буду печь булочки с заварным кремом. Эти булочки – это нечто среднее между привычными для нас дрожжевыми булочками и пирожными, поскольку в их основе это очень нежные, легкие, воздушные дрожжевые булочки. Но в качестве начинки здесь будет использоваться не фруктовая начинка, не маковая, не ореховая, которая привычна для наших булочек. Здесь будет заварной крем. В результате получаются очень нежные, вкусные, очень вкусные булочки. Давайте приготовим. Для теста нам понадобится 350 грамм муки, 50 грамм сахара, 50 грамм жира, 30 грамм сливочного масла и 20 грамм растительного. Одно среднее куриное яйцо, 150 мл теплого молока и буквально 15-20 мл теплой воды для разведения дрожжей, пол чайной ложки соли и 4 грамма сухих моментальных или инстантных дрожжей. Я обычно беру САВ «Момент» золотой пачки. Эти дрожжи предназначены специально для выпечки. К дрожжам добавляем небольшое количество теплой воды и оставляем на 5-10 минут. Молоко нагреваем до очень теплого. Всыпаем сахар, соль, кладем сливочное масло и оставляем минут на 5-10. Соль, сахар должны раствориться, сливочное масло растаять. Муку просеиваем. В центре просеянной муки делаем лунку. Вливаем туда теплое молоко с солью, сахаром и сливочным маслом, растительное масло. Вбиваем в яйцо, разбалтываем вилочкой. Сюда же выкладываем растворенные дрожжи и замешиваем мягкое тесто. Сначала я просто все размешиваю вилкой, затем выкладываю на рабочий стол и вымешиваю до гладкого однородного состояния. Я буду замешивать тесто руками, но при желании и наличии должной техники вы всегда можете доверить эту работу технике. Кухонному комбайну, хлебопечке. Пожалуйста, сэкономите силы и время. Тесто получается мягкой консистенции, но не спешите добавлять муку, поскольку только на мягком тесте получаются легкие воздушные булочки. В результате получается очень мягкое, живое, но в то же время практически не липкое тесто. Тесто округляем. Миску слегка смажем растительным маслом. Выкладываем тесто, накрываем и оставляем в тепле для подъема. Тесто должно увеличиться в объеме в 2 раза. Обычно на подъем теста уходит примерно 2 часа. Если вы располагаете временем, подошедшее тесто можно обмять и дать ему подняться вторично. Для заварного крема нам понадобится 250 мл молока, 75 грамм сахара, одно среднее яйцо, 40 грамм муки или крахмала, 50 грамм сливочного масла и чайная ложка ванильного экстракта. В муку добавляем примерно половину всего необходимого по рецепту сахара, размешиваем. Добавляем примерно 7-8 столовых ложек молока из общей нормы и размешиваем до получения однородного жидкого теста. Яйцо слегка взбиваем. Добавляем разведенную молоком муку и размешиваем. Оставшееся молоко переливаем в кастрюльку. Сюда же кладем оставшийся по рецепту сахар и нагреваем до очень горячего, практически до кипения. Следим, чтобы сахар полностью разошелся.
Небольшими порциями добавляем горячее молоко в яичную массу, каждый раз хорошо размешивая. Ставим на плиту и на быстром огне, но при постоянном интенсивном перемешивании прогреваем до загустения. Густеет очень быстро, на это понадобится буквально 3-5 минут. Как только загустеет, снимаем кастрюльку с огня. Вот такой густой заварной крем получается в результате. Вливаем ванильный экстракт. Сразу же в горячий крем кладем и сливочное масло. И хорошо размешиваем до однородного крема. Перекладываем в отдельную миску. Накрываем, чтобы сверху не образовывалась корка. Пленку кладем прямо на поверхность крема, чтобы под пленкой не образовывался конденсат. И в таком виде даем полностью остыть до комнатной температуры. Для штрезельной крошки нам понадобится 125 грамм муки, 75 грамм сливочного масла, 70 грамм сахара и чайная ложка ванильного сахара. В муку добавляем сахар, ванильный сахар. Все хорошо размешиваем. Кладем на рубленное холодное сливочное масло и перетираем в крошку. Очень мелкой крошки добиваться не нужно. И пока убираем в холодильник. Подошедшее тесто выкладываем на рабочий стол и делим в соответствии с желаемым размером булочек. Я делила на 7 частей, булочки у меня получились довольно большими. Каждый кусочек теста округляем. Для этого складываем края теста к центру до образования гладкой поверхности. Шов подщипываем и подкатываем. В результате получается вот такой гладкий шарик. Раскатываем в толстую лепешку. И свободно раскладываем на противне, застеленном бумагой для выпечки. Накрываем и оставляем в тепле для расстойки. Во время расстойки лепешки должны вырасти в объеме в 1,5-2 раза. Обычно на это требуется около 40 минут. Снимаем пленку. За 5-7 минут до выпечки булочки аккуратно смазываем разболтанным яйцом. Посыпаем штрезельной крошкой. Крошки по рецепту много. Ее достаточно для того, чтобы полностью покрыть булочки. Излишки крошки можно убрать с противня, а можно оставить. Они испекутся вместе с булочками и получатся такие маленькие хрустящие печеньки. Выпекаем булочки в предварительно разогретой до 180 градусов Цельсия духовке до красивой румяной корочки. Обычно на это требуется около 30 минут. Перекладываем булочки на решетку и дадим полностью остыть до комнатной температуры. Каждую булочку разрезаем. Мне это удобно сделать специальным ножом. Это нож для нарезки коржей для торта. Но подойдет любой острый нож, например, хлебный. Вот такие красивые и пористые они на разрезе. Заварной крем я переложила в кондитерский мешок. У меня зубчатая насадка, но это не принципиально. Кондитерский мешок это тоже не принципиально. Можно просто разложить крем ложкой. И наши булочки готовы. Вот такие они получаются милые, домашние, симпатичные. Булочки очень вкусные. Они нежные, легкие, воздушные, сверху хрустящая штрезельная посыпка и ароматный, легкий, мягкий заварной крем. Итак, наши дрожжевые булочки с заварным кремом готовы. И мне остается пожелать вам приятного чаепития. Приготовьте, попробуйте. Очень надеюсь, что они вам тоже понравятся. Спасибо, что были со мной, смотрели видео, и всего вам самого-самого доброго. До новых встреч, до новых видео.